Добрый день, ученики. Это урок математики про часы. Смотрите, попросите у взрослых, чтобы купили часы, будильник, часы. А если у вас дома есть, тогда не надо. Смотрите, у нас сейчас сколько? 7:17. Правильно, ученики. У меня сейчас показывают часы 7:17. Правильно. Смотрите, если вы хотите укрепить себе время, я вам даю в PDF такие листки. Как их найти? Первое, зайдите на сайт, откройте математика с Кармушей, и там эти видео все будут, уроки. Циферблат на минуты, этот листочки. Это у нас будет эти два листка там будут. Скачайте и распечатайте. Они все есть в формате PDF. Если у вас нету Adobe Acrobat, тогда скачайте. Не будем просто разговаривать. Смотрите. Здесь 15. У меня к вам, ученики, вопрос. Сколько сейчас времени? 6:15. Ученики, правильно. Давайте усвоим знания. Здесь запомните 12, тут 13, тут 14, тут 15, тут 16, тут 17, тут 18, тут 19, тут 20, тут 21, 22, 23, 24. Это целый час. Итак, здесь это половина, это 1/4, это 3/4, это полный. Это полный час. Ученики, знаете, смотрите, давайте изучим, чем картинки. Смотрите, это циферблат на минуты. Давайте поставьте 7:17. Мне неудобно, я ставлю паузу. Вы тоже, если вам неудобно ставить, что-то делать, ставьте обязательно паузу. И у меня, как вы знаете, все видео я выставляю в YouTube. Если у вас нету сайта или видео у вас не работают, не бойтесь. Здесь не пишите комментарии, что у нас не работает, у вас не работают видео, а просто зайдите, нажмите кнопочку посмотреть на YouTube или откройте в YouTube. Да. Итак, смотрите. И давайте изучим, что у нас с другой стороны часов. Посмотрите. Это у нас батарейка здесь. Здесь часовая стрелка. Здесь будильная. И здесь, посмотрите, если это для света лампочка, это откуда звук. Если я нажму на эту кнопку, что будет? Смотрите, у нас включается огонек. А если я поставлю здесь время поменяется. А здесь это будильная стрелка, она у нас желтенькая, вот такая. А эти две часовые. Это часовая, это минутная. А это будильная. Итак, мои ученики, спасибо. Всем, ученики, пока-пока.